Всем привет, ребята! Сегодня я вам хочу рассказать одну историю, которая произошла со мной в моей жизни. Ладно, если вам нравится эта рубрика, поставьте лайк, и я пойму, что она вам нравится. Ладно, не буду тянуть, погнали! Я проснулась, встала с кровати и пошла, конечно же, на кухню кушать. Я начала кушать и быстро наелась. Потом я просто смотрела компьютер. И кто-то постучался в дверь. И я побежала открывать.